Не дали поспать, да? Не дали. Красиво, мать. Поспать не дали. Добрым утром. Спать надо. Спать надо зимой. Зимой надо спать, зимой. Это он здесь. Вон. Под столом, видишь, бегает. Это больше не знаю. Я пошел. А вот не похоже, как они. Интересная киска, красивая, да? Только мясо много. Такие тоже можно это дома, если кормить мясо. Мама, я хочу. Почти быстро. Там куда Вот это да. Ну, точно как быстро. расскажи. Пока, да? Вон он. Это обезьяна. Вот, смотри. Ну, это обезьяна, да? Там был зимой, да?
Дарюшу схему. Это кто? Читай. Кто? Насуха. Угу. Слово нос. То, что насуха. Там еще есть второй. У них прямо у всех сейчас, да, обед получился. Как раз кормят их. Ребенок глаза. Ну, смешная такая мордочка. Вот они. А, вон они. Ну вон. Сейчас он будет. Видела мясо еще? Ну, африканская. Нет, нет. Мама, когда мы на аттракционах пойдем кататься? Мама, когда мы на аттракционах пойдем кататься? А, мама, когда мы на аттракционах Мама, когда мы на аттракционах пойдем кататься? А, мама?
ручку трясется. Что, полетел типа? Я бы в нем покупал. Может, надо было фото еще. Пошли рыбку. Сколько минут осталось? 20 минут есть? Нет. Пошли вниз, тогда сфотографируем. Это нет. 15%. Тоже кушаешь? Давай это, провод. Пап, я хочу увидеть. Сейчас. Пантера! Давай быстрее, сейчас выключится. Провод подсоединить к пауэрбанку. Включи его. Ты включи его. Давай. Быстрее. Давай сюда. Нет. Ты выкинул, Глеб? А где мой этот? Глеб, куда ты дел? Чё ты? Снимаешь? Вон она. Это Барс. Северный Барс. Здесь не северный, а снежный Барс. Надпись ничего. Ты всегда не забывай. Хищник, ну, хищник. Стекло разбито. Видите?